Рада вас приветствовать на своем канале. С вами Светлана. Не вздрагивайте, это видео не о цветах. Сегодня это уже 9-е видео. Это о болезни, о кашле. От всего, все, что ему сопутствует. То есть, выписавшись из больницы, я через неделю пошла к терапевту. Ходила 2 раза, и мне второй раз терапевт сказал: а зачем вы приходите? Мы ничем помочь вам не можем. Я говорю: да вот что-то слабше видеть стало. Ухо левое что-то вот не слышу. В голове, говорю, постоянно такой Ну, она меня как на дурочку смотрит и говорит: ну, ваш организм вот так отреагировал на болезнь. У вас была почти половина легких поражена, поэтому, ну, что вы хотите? Наблюдайте, смотрите, сдавайте анализы. Все, что могли, мы для вас сделали. То есть это когда приезжал врач, дал орбидол, 1 пластинку парацетамола и, по-моему, для носа капли какие-то. И за это им спасибо. На орбидоле я вот дошла до такого состояния. Вот, ну, все, что не делается, все к лучше. Я к чему записываю это видео, выбравшись там как-то раз. Господи, куда я выбралась-то там? На почту к своим любимым девочкам. И заговорили все тоже, как ты, да как чё, да как чего. Ну, вы же знаете, только языками зацепиться, кто как рожал, кто как чего. Ну, это вот немножко такой юмор. И Зоечка, кстати, привет тебе. Одна из операторов, девочка, говорит, что вот такая же ситуация, как у тебя была. Простите за подкашливание. И называет вот это вот растение. Растение, но не растение. Пармелия, лишайник. Ну, мне только отмашку дай. Я же сама умная. Алиса у меня в телефоне в разведку. Я с ней, конечно, бы не пошла. Жужа, ты где лазишь? Ну вот что это за кошка? Кошка, иди сюда. Тут серьезная тема, ты не шуршишь, мешаешь. Вот, ну, обошла в академическом сразу же я тут, какие аптеки у нас были. Девочки-то про такое даже и не слышали. Придя домой, я, конечно же, начала все про него читать. Но буду читать через телефон. Пармелия, лишайник. Профилактический чай из лишайника пармелии. Сильнейший, так у меня руки трясутся. Сейчас. Сильнейший растительный антибиотик, не вызывающий аллергии. Применяется при туберкулезе легких, бронхиальной астме, ангине, катаре верхних дыхательных путей, сахарном диабете, дисбактериозе, желудочно-кишечных заболеваниях, при лечении почек, мочевого пузыря, отравления, расстройства желудочно-кишечного тракта, кровотечений и как разжижающее средство. Ранозаживляющее средство. Господи, ну вот говорю, что глаза сели. Так, рекомендации по приготовлению. Настой. 1 столовую ложку пармелии на стакан кипятка. 10 минут кипятить. Настаивать 1 час. Пить по 1/3 стакана 3-4 раза в день в теплом виде. При запорах заваривать на молоке. При заболеваниях мочеполовой системы, как у мужчин, так и у женщин, миомы, простатиты, аденомы, применяют микроклизмы, спринцевание, отвар делают на воде. Так, и вот, значит, нашла я всего один. Нашла на Казань Экспресс. Ну вот, пришла домой, обзвонила, начала обзванивать аптеки, нигде такого не слышали. Позвонила в справочную аптеку, нашли в какой-то аптеке совсем там малепусенький, как аптечный пункт, где-то вообще на краю города, я даже адрес не запомнила, посмотрела по карте, то есть это мне почти 500 рублей туда ехать, почти 500 обратно. Думаю, ой, ну это очень дорого, конечно. Ну, если бы приперла и поехала бы, конечно, значит, еще не приперла. Делаю такой вывод. Ну, я начала вызванивать сразу же. Да вот покажу, как она выглядит. Вот. Ну, какой-то... Да, что-то там мусор какой-то. Ну, похоже вроде бы, как нарисовано на рисунке. Вообще, я так поняла, что на деревьях растет вот этот лишайник. Вот. Дозвонилась, в общем, до производителя. Вернее, не производителя, а тот, кто рассылает по другим местам. Вот. Это из Барнаула. Барнаульцы, вам повезло. У нас в Екатеринбурге есть только в одном месте. Не знаю, это я звонила на той неделе, наверное, дня 3, в четверг или в среду.
И вот, значит, дозвонилась я, в общем, куда-то в Казань. Ну, не на Казань Экспресс, а к девочкам, кто занимается вот этими травами. Не помню сейчас, как они называются. И мне девочка говорит, что мы на Казань Экспресс 5 вот таких упаковочек по 10 грамм отправили. То есть, смотрите, они в течение 3-5 рабочих дней выставляют на Казань Экспресс. Ну, я следила. Тут какой-то день зашла. На второй, на третий, не помню. Батюшки, одна осталась. Я пока там пальцами тыкала, натыкала вроде бы вот. Ну, все, один заказала. А что тут 10 грамм? Ну, что это? Ну, хоть попробую. Буду сейчас сидеть искать, может, где еще. А может быть, завтра смотаюсь. Попрошу супруга, как транспортом доехать до этого места. Вот, буду пробовать, потому что кашель забивает. Лежу вообще только на животе. Это немножко о себе, конечно, не стоит этого говорить, но вот. Давление упало, поэтому я хожу по стенкам. Если мое было 135 на 85, пульс где-то под 80, это я тут как бабочка летала везде, как горная коза скакала. А сейчас давление 100 на 70, 107 на 70, 2, 3, 5, пульс 75. То есть, конечно, это для меня, или организм у меня теперь так и будет. Ну, короче, не знаю, надо что-то решать, надо что-то пробовать, сдавать. Химию уже есть не могу. Я ее столько наелась на всю жизнь. Вот. Лежу только на животе. Я никогда не думала, что можно, ну, грубо говоря, 24 часа в сутки лежать на животе. Да, если не хочешь кашлять, так и лежала. И лежу, продолжаю, когда есть свободная минутка. Так что вот так, девочки, может быть, кому-то понадобится. Потому что на лекарства, на химию у меня уже нет никакой надежды. Потому что волосы выпадают вообще. Я когда первый раз пучок в руки взяла, вот прям настоящий пучок, как девочки привязывают, вот, с привязанными волосами ходят. Я как начала орать, муж испугался, прибежала ему показывать, он говорит, ну что, лысненько тоже хорошо, протер, говорит, и все нормально будет. То есть у нас все на позитиве. Вот. Так что лечимся. Лечимся, хохочем, прикалываемся. В общем, не унываем. Желаю вам всем того же. Может быть, правда, кому-то вот поможет. То есть, ну, как бы, рекомендации хорошие. Очень жалко, что мы потеряли родовые корни. Ну, по крайней мере, в моем роду. То, что про бабушки знали про все вот про это. К сожалению, это наши мамочки все позабывали. Я у мамочки много чего спрашиваю, она что помнит, что не помнит. Очень жалко, что вот все народное, все пропало. Может быть, кто-то из девчонок и умный, кто-то записывал, какого-то мамочки записывали. У кого чего как пить, народное. Книги раньше были, вот ничего не покупали, ничего не ценили. Всем желаю здоровья, долгих-долгих лет жизни, чтобы не болели, росли веселые, чтобы всегда были на позитиве. У нас и так в жизни сахар, а юмор, смех помогает нам жить. Всем хорошего вечера. Есть также еще, я как всегда забыла основное сказать, ну не основное тоже сказать, уснея бородатая. Это тоже такое что-то вот мох, лишайник. На деревьях растет, знаете, такой как нитки висят, так, как тряпочки у кого вот в лесах. Он есть в продаже, но тоже не открыто. У нас тоже в одном месте, только в городе я нашла. Но прочитав, конечно, перед тем, как покупать, я всегда читаю состав, что на что первое влияет. Если вот это пармелия, никаких я прочитала, ну, кому интересно, посмотрите, никаких вообще ни побочек, ничего. Ой, еще криворукая. То уснея бородатая, она дает что-то там на печень, какие-то процессы. Так как я со своей печенью на «вы» и шепотом, поэтому я побоялась его покупать. Он есть, по-моему, на Казань Экспресс, ну, по крайней мере, вчера был. Уснея бородатая. Кому надо, запишите, девочки. Ну, теперь уже точно все. Всем хорошего вечера.